Бывайте, ребята, что когда мы играем все интервалы по порядку, есть такое страшное место, да? Тритон. между чистой и квартой, чистой квинтой, где живет Тритон. злобный страшный волшебник И Ему в зубы никак нельзя попадаться. Ни в коем случае, да? А в лапу, что он злой, может он добрый, А мы сейчас за вполне возможно. Значит, ему в лапы не попадаемся начала до конца от нотки си интервалы играем по цепочке и стараемся приближаться к космическому темпу поехали и Чистая трима, малая секунда, большая секунда. Раз, а, стоп. А, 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 а теперь играем. У, у, ускоряемся. Ускоряемся до космического темпа, пока у вас такой черепашек. всем космических черепашек. И теперь интервалы все с обращениями в космическом темпе.

thank you Поете по этой руке по нижней, а верхний голос поет по этой руке. Хорошо, попробуем.

и выбрать, и изобразить его. Но хочу вас сразу предупредить. Старайтесь так, чтобы э, в домашнем задании, когда будете его выполнять, вы чтобы не делали иллюстрацию песенки. Понимаете? А иллюстрацию звучаний интервала. Допустим, если вы будете э, Если вы будете рисовать большую сексу, какими вы ее красками нарисуете? Красными. Какими-то теплыми, наверное, да? Может быть точными. чтобы показать широкий интервал. Это должно быть что-то, наверное, какие-то линии тоже широкие, да, протяжные. Если маленький интервал, наверное, линии какие-то тоже будут маленькие, да. То есть я вас не прошу иллюстрацию создать э, к песенке, да. Допустим, если э, там баю-баю ТРЦ мало, я не обязательно рисовать звездную ночь, месяц там и какую-то колыбельку. Так, свой рисунок представляет как Тимофей. Что это за рисунок? Она это рисунок. Квадрат Супрематизм. Белый квадрат Малевича? Нет, у Малевича черный квадрат. Белый квадрат Тимоши. А теперь прокомментируй. Как ты думаешь, это какой интервал? Чистая октава. Чистая октава. Следующий. Следующая я. Давай. Прокомментируй, что за интервал ты думаешь, Василий? Чистая прима или чи чистая октава? Какой интервал хотел сыграть? Чистая, Вадим? Октава. чистая. чистая октава. Теперь Тимофей э, нам раскрывает секрет, какой интервал он изобразил. Давай. Это чистая. интервал? Чистая прима. Мы выбрали чистая. с вами на уроке стихотворение и попробовали самые выразительные его моменты и проиллюстрировать, правильно? Тимош, ты нам прочитай сначала стихотворение. Ночь прошла, нет нигде облачка. Воздух легко и чист и замерзла река. Вы видите. Угу. Спасибо для... большое. Я, что... А теперь с помощью интервалов этимопи пролютрирует. Давай. Но... Нет нигде облачка. Воздух легкий чист. И замерзла река. Воздух у всех пример. А, да. а да. давай а да. теперь да. разберем, какие это да. интервалы использовал. Итак. Ночь прошла, малая терция. Ага, хорошо. Расцвела чистая угу. а, нигде, вот. нигде, Ну ты говори, какие там интервалы ты используешь? Квартар. Чистая кварта. Чистая кварта. Угу. А, чистая кварта. Чистая кварта. А, И какой -то, какой -то... малая секунда. Малая секунда, когда ты взял этот интервал? Когда из из... Вась, представь нам сначала свое стихотворение. Стихотворение Михаила Юрьевича Лермонтова. Состав. Вообще, э -э богатыми интонациями, да, э -э стихотворение выбираете. Молодцы. Я прям представляю, как можно это сделать. Давай посмотрим твой вариант. Спасибо. Звучит интервал, пусть звучит. интервалы, естественно, они не сами по себе для нас ценные, какой в них содержится характер, да? А интервалы как составляющая часть мелодической линии любых произведений. Интервалы своим характером, который в них содержится, они делают выразительной мелодию. И композиторы, когда сочиняют музыкальное произведение, используют выразительные свойства интервалов. Расскажешь, из каких интервалов состоит? Да, мелодическая да. линия здесь? Угу. Сначала идет э, мама секста от ноты 7. Как она звучит? Она звучит мягко, нежно, красиво. Угу. Хорошее слово.